Всем привет! Сегодня покажу, как я делаю свою ежедневную укладку в стиле Дакоты Джонсон. Небольшой дисклеймер: перед укладкой я обязательно использую средства стайлинга и термозащиты. Кстати, укладываюсь я на фен Styler Philips. Это очень хорошая замена и недорогой аналог для Dyson. Оставлю на него артикул в описании, покупала на Яндекс.Маркете. Как вы уже видели, я вначале сушусь с помощью обычной насадки, которая такая blow dry, и потом беру уже насадки брашинг, там их в комплекте две, большая и маленькая. Я начинаю с большой для крупного такого завитка и далее перехожу к маленькой. Если хочешь сделать кудри на эту насадку, то нужно просто закручивать волосы от лица.